Наш Пытания, разговор, вопрос-ответ. Да, вот вопрос. что вас интересует? Ну, а чего вы пришли под Верховную Раду? Почему мы приехали к Верховной Раде? Да, Потому да, что да. деяния Верховной Рады, значит, все, значит, все ее, ее действия последние и будущие, которые намечаются, все против сельского хозяйства и против труженика села в частности. Значит, и прием вот этих законов, этого о земле, например, значит... Это геноцид украинского народа. Представьтесь, пожалуйста. Я Грик Владимирович, председатель фермеров Сумской области. В Сумской области? Да. да. Ага. Вот почему мы здесь. Другой вопрос, который очень важен, это то, что значит мы приехали бороться за то, чтобы отменили пошлины на зерно. Значит, во всем цивилизованном мире вот сейчас зерно. Вот здесь говорили о том, что зерно на международном рынке падает в цене. Это вранье. Значит, на международном рынке цена на зерно, именно пшеница, например, растет. У нас в целенаправленно, в каждом области есть люди, которые сидят и занимаются значит, игрой на понижение. Значит, любыми способами. Хорошими и плохими. Получается, правительство действует да, не все, на пользу, во вред? Все, все во вред. Все во вред. На пользу олигархов есть. Значит, все сделано для того, чтобы, вот смотрите, если на мир, мировом рынке, значит, пшеница продовольственная стоит, например, две с половиной тысячи, то нам платят только полторы. И то, вот сейчас уже дошли до того, чтобы аграрный фонд Говорят, мы наполняем аграрный фонд. Нет, не наполняем. В аграрном фонде нет денег и нет системы. Вот там система тендеров, с этой системой никто не хочет работать. Это не действует? Да. Ну, это так. Значит, и вообще, что это за государственный аграрный фонд, который в прошлом году, значит, с которого уворовали 350 тысяч тонн зерна? Это нормально. И никто не ищет, да кто него? уворовал? Все знают, кто, куда кто, кто знает. воровал. Да. Но сейчас есть в области, например, у нас продразверстка для каждого хозяйства. Определили, что должен в региональный фонд привезти такое-то количество продовольственного зерна, по, И по такой-то цене, да? А по такой-то цене, но ну, цены этой не платят, mm. понимаете? Вот вы везите, а потом мы тебе, тебе проплатим. Когда-нибудь? Когда-нибудь. Я, я говорю, я, я тоже когда-нибудь поцелую тебя, потом, mm. если захочешь. Какой вопрос у вас еще интересует Ну, все, что вы хотите сказать, э... вас будут в интернете смотреть. Значит, в других дел... областях, я так думаю. Э... Значит, дело в том, что мы хотим сказать, что вы им... мы, мы не хотим, не хотим никаких mm -hmm. преференций. Mm -hmm. Мы хотим честного э, взаимоотношения э, э, власти и э, нашего бизнеса. Мы хотим, чтобы нам спокойно дали работать. Значит, мы не просим никаких дотаций, но только пускай не лезут вот этим ручным регулированием. Рынок сам все регулирует. Нет, это обязательно нужно порулить. А порулить всегда в свою сторону. Вы понимаете? Так, это коррупция. Ну это в государственном это масштабе есть. Воровство? Все, все это. Это получается это не воровство. коррупция. Но это бандити. Понимаете? Поднимем вот. своими это, это тогда, когда э, превселюдно, громогласно лишает тебя собственности. Вот и все дела. Значит, вы отстаиваете здесь свои права? Да, мы пытаемся отстаивать. Да, но э, единственное, что сельский житель самый незащищенный и самый неорганизованный. Почему? Нас, мы очень запуганы. Мы боимся всего того чего даже мы даже, мы, даже сами себя боимся. Вы понимаете, как вот это мы впитали с, с молоком матери, потому что вот мы, Сумская область, так, мы э, прошли все, начиная от 17 -го года, революции и прочее, и прочее, понимаете? Вот. У нас люди очень напуганы, нас боятся всего. Ну а выводы какие? А выводы какие? Значит, э, дело в том, что вот сейчас я не вижу, вот мы же не, не пойдем с Вилами на Верховную Раду, правильно? Вот, тем более, видите, какие там пацаны сидят. Вот это тоже специально. Вы, вы вот смотрите, кого привели охранять Верховную Раду? Пацанов. Это те, которые еще ничего не думают. Но с другой стороны, привели бы более старших, они бы все равно обязаны выполнять свой долг. Защищать. Но власть. тот, тот, долг, да. э, вот этот уже будет да. думать. Да. А тот еще не будет думать. Тот будет делать то, что ему сказали вышестоящие начальники. Это другая тема. Давайте ну, мы. Не будем так. Каждый должен выполнять свой. На чем я остановился? Вот, да, интересы сельского хозяйства. Продаж земли. Продажа земли это так. О имени всех э, крестьян которые работают на этой земле и геноцид полный mm. это полное Уничтожи... уничтожение сила тела так да? такового Молдов, да. понимаете значит дело в том что мати вот сейчас э, есть по 150 у нас в области больше гектаров значит э, первое значит никто не знает где они зарегистрированы они не платят налог uh -huh. вот говорят Киеве, например, зарегистрировать. Ну, это говорят. А может быть на Канарских островах. Так может есть смысл э, э, самоорганизовываться и контролировать этот вопрос? Мы, делать запрос, мы этот вопрос не можем контролировать, Но... потому что землей распоряжается э, районная рада, например, у нас. Это пятое колесо довоза, которые вот говорили, что нужно, нужно упразднить районы. Я сто процентов согласен именно в земельном вопросе. Вот. Почему? Потому что, значит, землей должен распоряжаться сельский совет. Значит, говорят, там нет кому заниматься земельными вопросами и прочим. Да у нас же есть земельные ресурсы, пока а регистрироваться в сельском совете. И в сельском совете должны оседать эти деньги, все, которые за сельский совет, если бы все эти деньги там оседали, не знали бы, куда эти деньги девать. Это скажите, я вам говорю, скажите, как бывший для председатель та... Са... О, Так скажите, для того, чтобы эти вопросы все-таки решались. Значит, что эти, нужно эти вопросы не будут решаться. Потому что тем людям, которые сидят на ране, этот вопрос не интересен. Им интересно нас обезземелить. Так кому Никакого. это интересно, может быть, Значит, среди них латофундисты да, вот как да. вы говорите, наверное, среди них находятся, раз им не да. интересно. Ну, конечно. Решать. Конечно. Да. конечно. Да. Нет, ну да. просто я наводящая, я, я уже так просто думаю, а как же так? Если мне интересно, значит у них другой интерес, ну, да. противоположный? Значит, э, сэр Уинстон Черчилль говорил, э, нет не вечных врагов и нет вечных друзей, существует вечный интерес. интерес да. Вот их интерес именно там. Вот я э, хочу дожить до того времени, когда наши люди начнут что-нибудь думать. Угу. Вот мы выбираем людей в Верховную Раду так, и выбираем по такому принципу. Да, вот может он набрался уже и ему все хватит. Нет, человеческой жадности предела нет. Тем более, ну, я... Нас когда-то увозили сюда в Верховной Раде, я смотрю, как она работает. Ну вот пока не решаются вопросы денежные, какие-то там бабки, извините. Там между собой. Все занимаются черт знает чем. Один раз пинается на, на, этом, на трибуне, никто ее не слушает. Те играют в морской бой, те это, Смотрят другие фильмы, но все ничего не делают. Вот как только деньги решаются, все сразу О -о -о! воспрянули духом и пошли все эти многостаночники. Много, а, много пошли это, это на этих станках. Вот и все дела. Если бы мы так работали, как Верховная Рада, все уже сдохнули. Уже б, уже бы голодали, я так да. понимаю, да? Хорошо, спасибо большое за интервью. Пожалуйста. Еще раз прошу вас напомнить. Ага. Э -э спасибо. Да, да. Грек Представ... Владимир Васильевич, голова фермера Сумской области. Спасибо большое. И давайте какое сегодня число скажем? Э -э сегодня. Сегодня да. четвертое. Четвертое да. какого года месяца? 2011 года. 10 -го числа. Вот так. Пусть в историю войдет. Спасибо.